Рыжик, покажи губку, зайчик. Покажи, маленький. Кись-кись-кись. С утра заметила, у него с губкой такая вот история. У меня такое впечатление, что коты отцарапали. Вот сосед, дедушка, говорит, что, может, щурок укусил. Навряд ли. Вот бедненькие такие глазки, у него грустные. Антисептиком обработала ему. Вот. То лежал весь день на улице. Зайчик, покажись. Кс-кс-кс. Рыжик. И глотает так тяжело, как при ангине. Тяжело ему глотать. Вот. Если завтра будет хуже, то надо до ветеринара будет сходить. Может, какие антибиотики ему, чтобы хуже не стало. Зайка, ну повернись. Рыжулька. А вон твои друзья собрались. Рыжулечка, домой просится. Домой, зайчик мой, просится. Подыми личко. Гюльчатай, открой личко, зайенька. Вот так вот у него. Сейчас как настоящий мужчина со шрамом. Бедняжка.